Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что у нас стучит, гремит, на пороге стоит. А здесь кто-то будет пытаться влазить в вашу стабильность. Кто-то будет пытаться приехать к вам в гости, к вам в дом, но с нехорошими мыслями. С нехорошими мыслями. Здесь мужчина, который воюет с вами уже очень давно. Воюет очень давно с вами. Причем, знаете как, постоянно он как-то к вам в дом попадает. В дом к вам постоянно попадает. Делает вам всякие пакости на вашу личную жизнь, чтобы вы остались без семьи, чтобы вы остались в одиночестве. В какой-то момент даже одерживал победу. Но по карте сила вы все равно побеждаете ситуацию. Вы умеете чиститься, вы умеете выходить из этих ситуаций. У вас благополучие. Смотрите, этот мужчина, даже если он попадет в ваш дом с гадостью, эта порча не ляжет. Вы сразу либо